Но эти люди, те же самые люди, которые, вот мы говорим, вот они приняли 11 или 13 человек, это те же самые люди, которые были в этой власти, ну, в основном, так, во власти были. И ничего не делали, они все время, значит, выступали в пользу этого Кремля. Но у них был спор с самим Путиным, потому что они их от власти отодвинули. Вот и вся вот эта игра их. Это не Да. играет никакой роли сейчас для того, чтобы говорить, что они там какие-то деятели, что. То да, им это дает какую-то там основу, там говорят, я там выступил. Там многие ходят и говорят, что мы здесь выступаем, мы это делаем. Но это все мало решающих. Самый решающий ход — это объединение наших усилий и наших друзей для того, чтобы здесь поднять вопрос о, значит, признании нашего государства, в частности, я говорю. И вопрос о том, чтобы изгнание, в первую очередь сейчас, изгнание российской армии с территории Украины, которая откроет возможность дальше нам работать вместе с ними по освобождению территории Чеченской Республики Ичкерия, Грузии, Молдовы и других территорий, они, которые позахватывали. Вот что нам нужно делать. А эти деятели, они как были таковыми и будут остаются. Они не имеют, в частности, если брать по нашей территории, одни из них хотят с оружием в руках прийти захватить, а другие из них говорили, что это наша территория, это мы, это наше. И их разговоры ничего не значат, мы не должны особого внимания да много уделять им. Ясно, что им помогает Кремль, ясно, что им помогает и какие-то политические деятели или движения на Западе. Это тоже придерживаются принципа того, что Чеченская республика незаконно создана. То есть они считают нашу страну как будто есть часть России. На самом деле этому противодействовала Рада, которая приняла это решение, которое я говорил, и она обратилась ко всему остальному свету, и Европе, и ООН, и везде, чтобы это вопрос рассмотрели, потому что ситуация такая, и осудила геноцид чеченского народа. В этом направлении мы должны работать. Я надеюсь, что это нам удастся сделать и с нашими украинскими друзьями, которые с нами работали. Я надеюсь, что это будет в пользу на общую нашу. Аслан? Да, да. Аят, вот Эд пишет вопрос. Как вы думаете, Аят, почему некоторые деятели, выступающие от лица чеченского народа, не пользуются Конституцией Ичкерии и даже не говорят о том, что есть Конституция Ичкерии, такие как Курочкин и им подобные? Они не пользуются этим, потому что это явно против них. В 97 году, в феврале было внесены и в ноябре были внесены некоторые дополнения в Конституцию, и один из них был это конституционный закон, в котором четко, ясно прослеживается, что действия тех людей, которые поддерживают вот эти вот люди, корреспонденты, о которых ты говоришь, да, что они поддерживают именно эту линию как предатели чеченского народа. Поэтому во всех конституциях, которые они у себя публикуют, нашу, они вот эти вот поправки убирают и говорят, что это незаконно. А они кто такие, чтобы говорить, что это незаконно, если это принято было на заседании парламента большинством голосов и поддержано общественностью? Это и не противоречит нашей Конституции, кстати. Они занимаются этими разговорами и ведут эту работу как раз-таки в пользу, в защиту Кремля. Вроде они создают впечатление, что они делают это, мол, для того, чтобы решить о чеченском народе, у них большая забота, что они вот так и там обращаются, туда обращаются. А во всем мире, если этот главный вопрос они не поднимают и как его решить не говорят, и не говорят о том, что люди, которые работают против нашей государственности, делают вид, что работают против Кремля, на самом деле является пособником Кремля, и это очень общеизвестно. Нормальные государственные деятели, политики это знают. И кто они знают все. Так что здесь особо заботиться не надо нам, но разъяснить это правильно, и поэтому с этой точки зрения мы, конечно, хотели бы, чтобы Америка последовала тому принципу, который сделал, скажем, Киев, и это было бы, мы надеемся, и на этот ход, если наши друзья в Америке этому вопросу нам будут способствовать, мы, конечно, будем очень рады, и э, давайте приступать к этой деятельности.
Мы